Мы уже закончили переаттестацию Киева и Киевской области. И хочу как бы впервые объявить вот такую оценку и результаты итоговой переаттестации Киева и Киевской области. Как вы видите, уже было переаттестовано где-то около 13 тысяч 15 сотрудников национальной полиции Украины. И отсев от Самый высокий уровень начальства это 80%, это среднее где-то 70%, и уже как бы рядовой состав и всего это 13% это по Киеву. А Киевская область это 60% керевники самого высокого уровня, это 40% а среднее как бы звено, и 19% это рядовой состав. Вы знаете, мы, я вам когда сказала, что мы развиваемся и нету предела совершенства. Мы понимаем, что да, есть проблемы, есть ошибки, но мы будем постепенно внедрять новые стандарты. И хочу еще анонсировать, что завтра мы запускаем всенациональный колл-центр украинский, и мы завтра уже наша пресс-служба будет давать как бы детальную информацию. Но а также мы запускаем новые города в патруль, для где будут патрулировать патрульные полицейские. И до июня у нас будет 29 городов.